В этом выпуске я вам расскажу, куда сегодня выгоднее вложить ваши деньги. Рассмотрим множество вариантов, и вы обязательно выберете что-нибудь на свой вкус. Друзья, всем привет, и вы на канале Древо Инвестиций. И сразу же мы начинаем. Итак, в условиях постоянно изменяющейся экономики все больше людей интересуются, куда выгоднее и безопаснее вкладывать свои кровно заработанные деньги. В этом выпуске речь пойдет о банковских вкладах, о фондовом рынке, о драгоценных металлах, искусстве типа NFT и криптовалюте. И сперва я начну со вкладов. Открытие вклада – это процедура, при которой вы передаете свои деньги банку на определенное время, чтобы сохранить их и получить проценты сверх номинала. При выборе банка для вложений в первую очередь стоит обратить внимание на его надежность, а также на поведение в кризисных ситуациях. Хочу обратить ваше внимание, если вы вдруг где-нибудь увидите где-то процентную ставку 50% и выше, пожалуйста, воздержитесь от вложения в этот банк. Зачастую такие предложения дают мелкие банки, находящиеся на грани банкротства, либо это вовсе мошенники. И как вы знаете, в 2022 году Центробанк поднял ключевую ставку до 20%. И потому сегодня в некоторых банках процентная ставка для вкладов начинается от 7 до 23%. А некоторые, например, как Softcombank, и у него есть такой вклад, как оптимальный, дает возможность получить 23% годовых. И такие вклады имеют ряд как преимуществ, так и недостатков. И я начну с плюсов. Первое – это то, что вклад – это один из самых надежных, доступных и предсказуемых инструментов для сохранения ваших денег. Второе – это то, что средства во многих крупных банках защищены системой государственного страхования. И третий плюс – это то, что вы заранее точно знаете, сколько вы заработаете. А минусы их тоже три. И первый – это, как правило, в обычное время доходность ниже более рискованных инструментов. Однако в условиях экономической неопределенности вклады могут стать едва ли не единственным стабильным средством заработка. Второй минус – это то, что больше 1 400 000 рублей застраховать вам не получится. И последний минус – это то, что иногда пролонгирование депозитов происходит по новой ставке, которая может отличаться от изначальной. Ну и еще вам такой полезный лайфхак – это то, что сейчас многие крупные банки продвигают привязку дебетовой карты к накопительному счету с начислением процентом на остаток. В отличие от вклада в данном случае, вы можете вложить деньги под проценты и при этом пополнять, а также снимать любую сумму. На эти дебетовые карты я также оставлю ссылку в описании. Далее второй инструмент, куда можно вложить деньги, это акции. Как учитель я повторюсь, акции – это ценные бумаги, доли владения определенной компании, которая подтверждает, что у владельца есть право на часть прибыли. Обычно акции компании приобретают с целью получить выгоду. Это можно достичь двумя способами. Первый способ, это которому следую я, это с помощью дивидендов. То есть, если прибыль компании делится между акционерами, вы тоже получаете свою долю. Но фирма может и не поделиться прибылью или просто уйти в убыток. И в таком случае вы ничего не получите. А второй способ – это с помощью перепродажи. Например, вы можете купить ценную бумагу за условные 1000 рублей, а через год продать уже за 2000. Это если компания активно развивается, и двукратное увеличение стоимости на фондовом рынке – это не редкость. С другой стороны, что-то может пойти не так, ее стоимость упадет и вы снова потеряете деньги. Но даже упавшие в цене акции инвестор продать и также зафиксировать убыток не сможет, если биржи закроются, что и происходит прямо сейчас в России. Поэтому стоит задуматься об открытии брокерского счета у иностранных брокеров. И стоит отметить, что доход от продажи ценных бумаг и дивидендов облагается налогом, кроме случаев, когда вы держите их больше 3 лет и купили после 2014 года или заработали на ценных бумагах меньше 3 миллионов рублей в год. Хочу обратить ваше внимание, что сейчас не лучшее время для покупки ценных бумаг на российском фондовом рынке в условиях экономической неопределенности. Сейчас рынок ценных бумаг очень сильно штормит, а биржи не работают. И перейдем к плюсам, а также минусам ценных бумаг. Для начала поговорим о преимуществах. Покупая ценные бумаги быстро развивающихся компаний,
В случае их дальнейшего роста вы можете получить прибыль за счет как дивидендов, так и продаж самих ценных бумаг. Далее, акции имеют высокую ликвидность и их можно продать в считанные секунды. Третье – это то, что вы получаете большую гибкость и наполнить ваш инвестиционный портфель можно акциями разных компаний, в том числе и зарубежных. И в случае падения стоимости ценных бумаг одного эмитента, остальные активы в вашем портфеле останутся нетронутыми или даже вырастут в цене. И четвертый плюс – это то, что инвестировать можно совсем небольшие суммы. И последний плюс – это возможность покупать ценные бумаги зарубежных компаний. Они надежнее и показывают большую стабильность, что идеально подходит для долгосрочных инвестиций. И все это, конечно, верно в благоприятной экономической ситуации. Однако в условиях экономической неопределенности, как сейчас, практически любые акции принесли владельцам лишь убытки, а биржи попросту закрылись. И перейдем к недостаткам инвестирования в акции. Первое – это высокий порог вхождения. Открыть счет – это не проблема, но начать торговать ценными бумагами – это очень непростая задача, которая требует долгого и кропотливого изучения, либо хорошего доверительного управляющего, который бы совершал выгодные сделки за вас. Далее это то, что нет гарантии дохода. Ваши активы могут как подняться в цене, так и рухнуть вниз, и даже если вы начнете получать доход, сразу рассчитывать на большую прибыль не стоит. Следующий недостаток – это то, что вам придется уплачивать налоги с продажи, а также различные комиссии за услуги брокера и регистратора. Далее для торговли ценными бумагами зарубежных эмитентов потребуется знание английского языка, чтобы следить за деятельностью компании и взвешенно оценивать риски. Но в сегодняшнее время у всех есть переводчики. Конечно же, они недосконально переводят, но смысл вы поймете. Далее, в отличие от пассивного дохода от вкладов, деньгами вам постоянно придется управлять. Необходимо выбрать стратегию, допустимый уровень риска и ежедневно мониторить котировки. Далее это невозможно полностью понять процессы на рынке. Зачастую падение акций одной компании может привести к ухудшению ситуации в смежных отраслях. И самый большой минус это то, что это огромная зависимость от экономической ситуации в стране, а также в мире. И в случае каких-либо крупных изменений рынок всегда будет активно реагировать, причем не в лучшую сторону. Хороший пример – это недавний обвал российского рынка ценных бумаг. Третий способ, куда можно вложить деньги – это инвестиции в металлы. Золото, серебро, платина исторически постоянно растут в цене, поэтому считается перспективным вложением и одним из антикризисных инструментов сохранения капитала. Перейдем к преимуществам инвестиций в металлы. Их немного. Первое – это относительно стабильный рост металлов в долгосрочной перспективе и возможность инвестировать в реальные вещи, которые можно хранить в сейфе, например, слитки или же монеты. И недостатки инвестирования в металлы – это отсутствие пассивного дохода. Также это шанс нарваться на мошенников и сложность в правильном хранении. Главное для данного вложения – это задел на очень отдаленное будущее. Золото и серебро, несмотря на общую тенденцию к росту цены, могут годами падать в стоимости. Ювелирка же дорожает, только превращаясь в винтаж или изначально являясь эксклюзивным экземпляром. Одним словом, данный вариант подходит тем, кто хочет создать состояние для детей или же внуков, но не для себя, или же подстраховать небольшую часть своего капитала. Чтобы серьезно инвестировать деньги в металлы, потребуется такой же анализ, как и для инвестиций в акции. И перед тем, как я перейду далее, хотел бы попросить вас поставить этому видео лайк, а также чтобы вы подписались на мой канал, так как на нем я предоставляю вам много интересной и полезной информации. Следующий способ, куда можно вложить деньги, это инвестирование в предметы искусства. Это модная, но дорогостоящая и достаточно нестабильная сфера. Приобретение уже оцененных шедевров могут позволить себе только самые богатые люди, а покупка еще не открытых гениев связана с большим риском. Кроме того, в данной сфере особенно процветает мошенничество. Поддельные эксперты охотно подтверждают подлинность картин, скульптур и иных предметов искусства, нередко обманывая даже состоятельных покупателей. И чтобы такого не происходило, я вам предлагаю инвестировать в NFT. Это своего рода искусство только в интернете. NFT – это уникальный цифровой сертификат,
который подтверждает оригинальность виртуального объекта и право владения им. Механику NFT можно сравнить с регистрацией машины. Например, человек покупает автомобиль и ставит его на учет. Данной машине специальный номер заносит в реестр, где хранится информация о других авто. Каждому транспортному средству присваивается уникальный идентификационный номер и информация о владельце, также фамилия, адрес и так далее. И получается, что автомобиль связан с записью в базе, по которой можно узнать информацию о владельце и об авто. Также обстоят дела и с NFT. Один NFT – это одна запись в реестре. Сам реестр хранится на блокчейне Ethereum. В запись входит объект, права на который продают, и номер кошелька владельца в системе Ethereum. Также есть несколько способов инвестирования в NFT. Один из способов инвестирования в NFT – это прямое инвестирование. Например, вы покупаете NFT с целью перепродажи. И рассмотрю на примере NFT CryptoPunks, когда инвестор купил одну NFT за 149 тысяч долларов, а через какое-то время продал за 1 миллион 330 тысяч долларов. И как вы видите, на этом можно заработать, но не все так уж и просто. И прогнозировать доходность NFT сейчас сложно. Можно, конечно же, получить 10, 20, а то и 80% от перепродажи, а можно остаться и ни с чем, если хайп вокруг этого объекта спадет. А теперь перейдем к следующему методу вложений, это криптовалюта. Что бы кто ни говорил, а инвестирование в крипту – это большой риск. Сюда есть смысл вкладывать только те деньги, которые вы не боитесь потерять. Профессионалы рекомендуют держать в токенах не больше от 1 до 5% от портфеля. Это если курсы криптовалют резко пойдут вниз. Суммарная стоимость ваших активов снизится не так сильно. Курс биткоина постоянно скачет, но рано или поздно средний показатель восстанавливается. На момент публикации один биткоин оценивается примерно в 39 тысяч долларов. То же касается и крупных альткоинов. Вопрос только в том, насколько вы готовы рисковать и как долго готовы хранить криптовалюту на счету в ожидании возможного роста. В этом виде инвестирования также есть несколько способов, и первый – это долгосрочное. К примеру, выберите несколько криптовалют, определитесь с горизонтом инвестирования и после покупки выжидайте. Когда выбранный срок инвестирования подходит к концу, продайте монеты и выведите средства. Долгосрочная стратегия будет более эффективной, если закупить криптовалюту не в один заход, а периодически пополнять запасы. Например, не стоит в начале года закладывать на крипту сразу 5000 долларов, а надежнее каждый месяц закладывать примерно 300-400 долларов. В этом случае больше шансов, что вы купите монету на просадке. Второй способ инвестирования в крипту – это инвестирование в IDO. Когда разработчики хотят собрать средства для запуска нового токена, включается процедура IDO. Это то же самое, что с акциями IPO, только это в криптоиндустрии. IDO – это новая модель краундфандинга на криптовалютном рынке. Так инвесторы скидываются на стартап с помощью децентрализованной биржи DEX и пулов ликвидности. Ну и напоследок отвечу вам на вопрос, сколько можно на этом заработать. В 2021 году участие в IDO принесло по 100, 200 и даже 1000% дохода. Например, токен Flow вырастал с 8 долларов почти до 40, и это 500% прибыли за 2 месяца. И на этом, если вам было интересно, а также полезна эта информация, то поставьте лайк под видео и не забудьте подписаться на мой канал. Увидимся с вами в следующем видео. Всем пока!